необычных комплектах шумовых эффектов, записанных на грампластинке, я узнал в начале 70-х годов. Это вообще-то в 71 году, если точно назвать. И естественно, что к этому времени у меня уже хорошо была скомплектована фонотека, но таких записей, удивительных и не похожих на прежние записи, побудили меня к тому, чтобы немедленно начать поиски комплектов этих пластинок. Я это узнал из какой-то газеты, если не ошибаюсь, из газеты «Советская культура», которая сейчас называется «Газета Культура». Но личные обстоятельства моей жизни сложились таким образом, я об этом говорить не буду, что я не смог сразу это все выполнить. И в Москве я оказался уже во второй половине 70-х годов. Ну, теперь точно год я не могу назвать, но это или был 74-й, или 75-й, а скорее всего 76-й год. Вот когда в продаже этот комплект уже отсутствовал. Хотя я должен вам сказать, что он в очень маленьких экземплярах распространялся в продаже. В основном эти комплекты распространялись по театрам Советского Союза. Но не до всех театров они достигли, в том числе до Павлодарского. Поэтому руководители Павлодарского театра с нетерпением ожидали моего приезда, потому что они знали, что основная цель моего приезда в Москву, хотя я там работал и в архивах, это не только единственная цель была, и там еще и другие были замыслы, что я должен обязательно вернуться с этими двумя комплектами. В Москве этих комплектов уже не было ни в одном магазине, и единственное место, где можно было бы их найти, это Всесоюзное театральное общество, которое я иногда посещал. Там очень приличная фонотека и библиотека, в которой я неоднократно работал. Я прибегнул к помощи одного знакомого коллекционера пластинок, Сафошкина, который жил в Подмосковье, который меня познакомил с одним человеком, который имел непосредственное отношение к фонотеке. Значит, это Всесоюзного театрального общества. Ну и просто он меня рекомендовал как человека, в чьей коллекции не существует именно то, что мне нужно сейчас приобрести в первую очередь. И вы знаете, к моему глубокому удивлению, мне это не продали, мне это даже просто подарили, потому что есть целый ряд пластинок, за которые я заплатил баснословную сумму. Я платил баснословные суммы, собирая их в различных местах и у некоторых коллекционеров. То есть, короче говоря, тем более, что я сказал, что это будет все использовано в театре, в Павлодарском театре драмы имени Чехова, этот комплект я, так сказать, привез, вот видите, как подарок в Павлодар. Использовался он, так сказать, только в определенное время, действительно, во второй половине 70-х годов и, может быть, частично еще в 80-х годах. Это когда режиссером театра у нас был Еникеев, а потом некоторое время молодой режиссер Афиндеев. Ну, к ним, так сказать, они оказались наследниками того театра, который в свое время гремел по всему Советскому Союзу. Им руководили Ермаков, и, ну, вы это сами знаете, и Кузенков, в первую очередь, который, благодаря Кузенкову, наш театр гастролировал в Москве, в Кремлевском дворце съездов. Вот таким образом, так сказать, театр наш был хорошо знаком в Москве. Вот я думаю, что, может быть, именно это обстоятельство теперь уже трудно установить. Я ведь не знал, что мне придется вот сейчас выступать по телевидению и рассказывать. Послужило для того, что этот комплект я получил бесплатно. А теперь в каких случаях он использовался, как я уже сказал, в тех спектаклях, которые ставили Еникеев и Афиндеев. Но было неоднократно мною получено, я получал неоднократные заявки и от различных школ, и даже из районов приезжали. Допустим, кому потребовался артиллерийский обстрел, кому журчание ручья, кому пение птичек. Вот. Но это, к сожалению, было именно в те времена, когда еще наши технические средства и звуконосители не носили такого характера, как в наше время. И поэтому за последние 10 лет
существования нашего музея, я помню, что ко мне только обращались 2 или 3 раза. А в основном это все было использовано в 70-х, 80-х годах. Первая серия. Сирены, бомбардировщики, взлет ракеты, воздушный бой, самолеты, взрывы бомб, артиллерия, стрельба из винтовки, пулеметы, пехота, взрывы гранат, танки, праздничный салют.